Всем привет! Меня зовут Виктор. Я реабилитолог Института вертебрологии и реабилитации. И сегодня мы с вами будем делать зарядку. Начнем с самого элементарного, обычного, простого, что каждый из нас может делать дома. Это наклоны головы вперед-назад. Также следующие упражнение наклоны в стороны, вправо-влево. И повороты головы также вправо и влево. Этими упражнениями мы задействуем полностью все мышцы шеи, как сгибатели, разгибатели. То есть работают на шее в целом. Следующее упражнение для плечевых суставов. Также следующее упражнение это руки у нас прямые, круговые вращения в ключевых суставах с прямыми руками. На вдох мы можем поднимать руки, выдох опускать. Вдох, выдох. Также в обратную сторону вдох подняли, выдох опустили. Следующее упражнение это замочки за спиной. Следующее упражнение это махи рук перед собой. Локти на уровне плечей. Делаем вдох, выдох. И также подключаем еще поворот корпуса. Следующее упражнение это растяжка грудного отдела с поднятием прямых рук вверх и отведением ноги назад. Следующее упражнение это наклоны в стороны руки на поясе. Еще подключаем руку. Следующее упражнение ⁇ наклоны корпуса вниз. Следующее упражнение ⁇ для разминки ног. Следующее упражнение для разминки голеностопа. Поднимаем ногу и делаем круговые вращения голеностопом вовнутрь, также наружу. И следующая нога. Всем спасибо за внимание. Приходите, будем делать зарядку.